Хлопай. Здравствуйте, мы находимся сейчас в лесу, с ними лес-то, в красивом лесу, уже как раз темно. Бывает такая ситуация, что может заблудиться в лесу и нужно будет развести костер. Учитывая, тем более темнота, скоро стемнеет, холодно будет, задубеете, заболеете, короче, пиздец, извиняюсь за выражение будет, ладно, потом запикаю. Ну, вот. Я уже приготовил все необходимое. Сначала надо будет, понятное дело, бумагу закинуть. Ну, сначала вообще все это фильм. Ну, все. Понятное дело, бумагу кинем, потом вот эту мелкую шелупеньку, потом будут средние. Ну и в конце вот такие бобины.